море, океане и водопроводном кране мы привыкли, что вода наша спутница всегда. Без нее нам не умыться, не наесться, не напиться. Не я вам доложить, без воды нельзя прожить. Воздух чистый, свежий, дышится легко и свободно. Но не умыться, не напиться и без <как> воды. Листику не распустится без воды. Без воды прожить не могут птицы, зверь и человек. И поэтому всегда всем нужна вода. Я и ручей, и река, и водоем, и облака. Я так прозрачна, так чиста. Я в идеале красота. Я людям преданно служу и по секрету доложу. Я представляю вам, вода вкусна, прозрачна, говорлива. Покой и мир я всем несу, от жажды в душный день спасу. Вот и местечко чистое нашлось. Нам долго поискать его пришлось. Ну что искали долго, ерунда. Зато повсюду чистая вода. И искупаться можно и попить. Когда все чисто, ведь прекраснее жить. Смотри, кувшинка белая плывет. А ну, кто банкой первый попадет? Да позабавились, пора костер разжечь. Плесни бензинчика, чтобы руки не обжечь. Выкинь бутылку рядом там подаем, с собой что ли мусор повезём. Так, ну и мне сидеть не след, пока помою я мопед, в воде поближе подкачу и сразу весь его качу. Воды это много мне, не жалей, сколько хочешь, сто лей. Хоть на дворе немного бед, бед, э, э, зато помоешь ты мопед. Ты мне тут э, воду не плещи, а вдруг тут водятся лещи. Хотелось бы в ухе немножко. Пошарить наши поварешки, потом с удочкой беда. И забыл я, как всегда, а так хотелось щуки съесть. на себя сердит, посердит. ты что, забыл про динамит? Один-два раза глушанем и вместе рыбки пожуем. Тащи сюда брусочка-два, там наш костер подбрось дрова. А вы туда, зато отвалуй, сейчас рванет, ох, мама не горюй. <сердит> Наверное, что я не знаю и многое не понимаю. На планете. Еще со школы учат дети водиться питьевой на век. Тебе лишь хватит, человек. Когда безумно меня тратишь, а детям что своим оставишь? Нет, стоп, остановитесь. Вы реки на тупнике, не погубите. У них все, любовь и жизнь, дыхание и сила. Чтобы вода нас не платила, мы защитить ее должны. Мальчик, Не осталось живого места, не осталось живой воды. Люди вот в природу влезли и наделали ей беды. Стало душно в реке и сахва, никакого выхода нет. Хоть бы рыбе дожить до завтра, прожила бы еще сто лет. Хоть бы рыбе дожить до завтра, прожила бы еще сто лет. Знаете ли вы факты о воде? Вода ⁇ единственное вещество на Земле, являющееся в трех естественных состояниях твердом, жидком и газообразном. Вода составляет 80% массы ребенка и 70% массы взрослого человека. Каждый год во всем мире, во всех водоемах попадает много вредных веществ. Можно было бы 10, 10 тысяч добавных, запомнить имя добавленных поездов. За последние 60 лет водопотребление увеличилось в 5 раз. Каждый литр сточных вод, попадая в водоем, приводит к на 100 литров хорошей воды. <свят> Наука привела в будущее, но вы обманываете себя. Вы идете в предыдущее через минное поле опасных изобретений. 好、嗯。